Кашель – это симптом, который невозможно игнорировать. О чем может рассказать кашель и надо ли пытаться его подавить разными противокашлевыми лекарствами? Разбираемся вместе с нашим экспертом. Все мы иногда с вами кашляем. И очень часто нас начинают посещать мысли о том, что это за кашель. Аллергический, инфекционный или кашель от раздражения слизистой, например, от пыли. И что же такое кашель? Итак, кашель – это врожденный защитный рефлекс. Представляет собой форсированный резкий выдох через рот, который возникает в ответ на раздражение рецепторов, которые находятся в воздухоносных путях. В частности, в носу, придаточные пазухи носа, глотка, гортань, трахея и бронхи. А также эти рецепторы, они находятся даже в плевре. Физиологическая роль кашля – это очищение дыхательных путей, в том числе от микробов, от аллергенов, от слизи, которая образуется при воспалении. А также предупреждение механических препятствий, нарушающих, соответственно, проходимость воздухоносных путей. Кашель, он бывает абсолютно разным. Сухим, влажным, с хорошо отходящей мокротой или с густой мокротой. Грубый, лающий, спастический, спазматический. Представленный единичными кашлевыми толчками или же проявляющиеся закашливаниями. Также важен цвет и вязкость мокроты, которая при этом откашливается или не откашливается ничего. И для докторов это очень важная информация, так как на основании этого всего можно сориентироваться, чем же болеет именно ребенок или взрослый. Поэтому, если вы вдруг будете кашлять или кашляете сейчас, помните, дорогие друзья, вам важно собрать информацию о кашле и при встрече обсудить ее с доктором. Можно даже записать этот кашель, так как у большинства из нас есть с вами диктофоны в телефонах, и это абсолютно несложно. Зато будет, в принципе, даже что показать врачу, а не только рассказать о кашле. Хочу акцентировать еще ваше внимание на том, что некоторые взрослые и родители детей полагают, что когда ребенок или взрослый кашляет, то необходимо принять какое-то противокашлевое средство или постимулировать, соответственно, кашель сильнее для того, чтобы мокрота отошла и кашель пройдет. Хочу обратить ваше внимание, что это не всегда так. Поэтому призываю вас, как только появился кашель и он мешает вам жить, обязательно обратиться к специалисту, который подскажет, как правильно необходимо с ним повзаимодействовать. Итак, кашель, он требует к себе внимания в том случае, если от него снижается качество жизни, он мешает адекватно делать повседневные дела и особенно, если кашель с мокротой. Безусловно, кашель чаще существует как один из симптомов того или иного состояния. Например, если помимо кашля еще имеется и высокая температура, и слабость, интоксикация, то, конечно, это, скорее всего, инфекционное заболевание. А какое, в этом, опять же, поможет разобраться специалист. Если кашель все-таки возник очень остро, слышны еще дистантные хрипы, то есть это хрипы, которые слышны на расстоянии, появилось чихание, чешется нос и глаза, то, вероятно, это аллергическое состояние, связанное с реакцией на какой-либо аллерген. Поэтому, дорогие друзья, максимально собирайте информацию по кашле и другим проявлениям, и мы, врачи, специалисты своего дела, обязательно поможем вам.